여러분 안녕하십니까? 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Корос ФМ из Сеула. 저는 아나운서 원기범이에요. На своем месте, как всегда, MC всей Кореи Вон Ки-бом. 저와 함께 이 프로그램을 진행하는 올리씨입니다. И я, как всегда, рядом с ним тоже. Меня зовут Оля, очень приятно. 올리씨 반갑습니다. 오늘이 60번째로, 와우. 60번째로 내 애청자 여러분과 만나는 시간이에요. Это 60-й выпуск уже сегодня по счету. Время летит просто. 저희 코러스 FM이 그동안 이달의 소사, 쇼트 히스토리를 통해서 한국의 숨겨진 이야기들을 말씀을 드렸었잖아요. Напомним вам, что у нас новая появилась рубрика в нашей передаче, которая называется «История этого месяца». 오늘부터는 한국의 최신 소식을 생생히 전해드리는 코리아 투데이를 시작합니다. Сейчас у нас появилась еще одна новая рубрика вместо истории этого месяца. Она называется Korea Today. Сегодня мы будем рассказывать свежие новости, которые происходят именно в данный момент, as we speak, как говорится. 새로운 코너 코리아 투데이. 오늘 첫 번째로 들려드릴 이야기는 바로 수능입니다. И первая история в разделе Korea Today сегодня у нас будет история про 수능, экзамен корейский. 수능은 대학 수학능력 시험의 약자예요. 그래서 수능이라고 하는데요. 대학교 진학에 앞서서 대학교에서 공부하기 위한 수준의 지식을 갖췄는지 평가하기 위한 시험입니다. Сунын, может быть, наверное, знаете вы, может быть, не слышали. Это такой корейский аналог ЕГЭ, тест на проверку знаний, который определяет дальнейшее поступление школьников в университеты. 수능은 매년 11월 둘째 주 혹은 셋째 주 목요일 오전 8시 40분부터 오후 5시 40분 정도까지 전국에서 동시에 치러지는데요. 얼마 전인 11월 15일에 2019학년도 수능에는 무려 59만 명의 학생들이 응시했습니다. Сунын проводится одновременно по всей стране каждый год на 2 или 3 недели ноября. Утром это обязательно происходит в четверг с 8:40 до 5:40 по корейскому времени. Совсем недавно, 15 ноября, тоже прошли экзамены для поступающих в вузы на 2019 год. Всего экзамен в этом году сдавали 59 тысяч школьников. 학생들은 국어, 수학, 영어, 한국사, 사회, 과학, 제2외국어 등의 과목을 시험 보고 그 결과에 따라서 본인이 진학하고자 하는 대학교와 학과에 지원하게 됩니다. Студенты сдают экзамены по таким дисциплинам, как корейский язык, прежде всего математика, английский, история, обществознание, химия, второй иностранный язык и так далее. В дальнейшем они определяют свои сильные стороны и уже решают, в каком направлении поступать в университет. 세계에서 가장 교육열이 높은 나라가 바로 대한민국인데요. 대한민국은 수능에 대한 전 국민적 관심으로 이렇게 이어지고 있습니다. 수능이 1년 중 가장 중요한 날이라는 농담이 있을 정도로 수능 당일 시험장 인근의 건설 현장은 작업이 중지되고 자동차 경적도 금지되고요. 그리고 비행기 이착륙 시간도 변경됩니다. 네. В Корее, как вы знаете, к образованию относятся очень серьезно, даже говорят со страстью, страстно. Поэтому Сунын чуть ли не самый важный день в году в Корее. И на время проведения тестов в районе школ останавливаются практически все вообще, что происходит вокруг. Строительные работы, запрещаются въезд машин, даже запрещается летать самолетом над школами. 지금 말씀드린 대로 특히 외국어 듣기 평가 시간에는 한국 전역의 비행기 이착륙이 금지되고 직장인들의 출근 시간도 오전 10시로 연기될 정도입니다. Почему так происходит? Потому что во время экзамена по английскому языку, в частности, во время части, где проходит аудирование, ничего не должно отвлекать студентов. Поэтому самолетам на это время запрещается вообще подниматься в воздух и летать над городом. Также для удобства школьников начало рабочего дня сдвигается на час вперед. 대한민국 교육부는 수능 약 한 달 전부터 외부와의 연락과 외출이 금지된 비공개 장소에 출제위원들을 집결시켜 문제를 만들고 수능이 끝난 후 출제위원들을 퇴소시킬 정도로 시험의 공정성을 담보하기 위한 노력을 기울이고 있습니다. Кроме того, все члены подготовительной этой экзаменационной комиссии за месяц до проведения составляют эти задания для этих экзаменов в удаленном, просто отрезанном от внешнего мира месте, без средств коммуникации, не имея возможности выйти, так сказать, в люди, а после экзамена вся комиссия тут же распускается. Таким образом, Министерство образования пытается обеспечить максимальную честность и прозрачность этого экзамена. 10여 년간 공부한 결과를 풀어내는 수능이 끝나면
수험생들은 여러 문화시설, 쇼핑센터 등에서 제공하는 수험생 할인 혜택을 통해 그간 학업에 집중하느라 즐기지 못했던 공연을 보고 여행을 다니거나 휴대전화, 노트북 컴퓨터, 화장품, 옷 등을 구입하면서 그간의 스트레스를 털어내곤 합니다. Для студентов, сдающих СУНЫН, сразу после завершения тестов проводятся бесчисленные культурные мероприятия, всякие шопинг-ивенты, скидки, концерты, много другое, дабы помочь школьникам снять накопленный за время подготовки стресс. 러시아에도 한국의 수능과 비슷한 시험이 있을 것이라고 생각되는데요. 러시아의 수능 풍경도 궁금해집니다. В России и странах СНГ тоже есть похожие экзамены, все знаете, как, например, в России ЕГЭ. Насколько интересно отличается атмосфера вот вокруг этого экзамена в России и в Корее? 저희 코러스 FM은 자신의 꿈을 위해 열심히 노력하는 한국과 러시아의 젊은이들을 응원합니다. Мы со своей стороны поддерживаем всех учащихся, которые и в России, и в Корее сейчас на пути к своей мечте. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM. Вы слушаете Корс ФМ, где мы говорим о Корее и России. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사상식, 한국 관련 뉴스를 통해 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Здесь, как всегда, мы рассказываем вам последние новости из Кореи, делимся различными интересными статьями и, естественно, слушаем новейшие кей-поп песни. 애청자 여러분을 위해서 특별한 선물 이벤트도 준비되어 있습니다. Как всегда, у нас для вас заготовлены подарки. 한반도 뉴스를 들으시고 한국과 러시아 그리고 북한을 포함한 동북아시아 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Как всегда, по завершению нашей передачи, в конце рубрики «Новости с Корейского полуострова» оставляйте свои комментарии о прослушанном, делитесь своими впечатлениями, словами поддержки на нашей страничке ВКонтакте, в Фейсбуке, в Ютубе или в Инстаграме и ждите призов. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Для авторов лучших комментариев мы приготовим различные подарки, большие и маленькие, включая диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете все еще Корс ФМ, где мы говорим о Корее и России. 이번에는 K-팝으로 한국어를 배워볼게요. Пришло время послушать новую песню. 오늘이 60번째 시간이라고 말씀드렸죠? Сегодня, как напоминаем, уже мы вам говорили, 60-й по счету выпуск. 그동안 이 시간에 함께 배워봤던 노래 궁금하신 분들은요. 엄청 많죠. 많습니다. 59곡인데 유튜브나 페이스북, VK를 통해서 지난 방송 찾아서 들으시면 되고요. 코러스 FM 검색하시면 되겠습니다. У нас было до этого момента, да, уже 59 разнообразных кей-поп новинок на то время. Все их вы можете послушать на нашей страничке ВКонтакте, в Фейсбуке или в Ютубе. В поиске всего лишь нужно вбить Корос FM. 오늘 배워볼 K-팝은 바로 이 곡입니다. Ну а сегодня вот эта песня. Hey boy, look, I'm gonna make this simple for you. You got two choices, yes or yes. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 하나만 선택했어 yes or yes. 내가 이렇게도 이기적이었던가 뭔가 이렇게 갖고 싶던 적 있었나 놀라 내 뻔뻔한
오늘 배워볼 K-팝은 트와이스의 Yes or Yes입니다. Сегодня мы слушаем горячую новинку от группы Twice, которая называется Yes or Yes. 우리가 트와이스 노래 많이 많이 다뤘죠. 했죠. 뭐, Like, Heart Shaker. 나올 때마다 핫. 맞아요. 그죠? What is Love도 했었고요. 네. 예. 우리가 사실 제일 처음에 다뤘던 노래가 역시 트와이스 노래. 트와이스죠. Cheer Up. Cheer up. 여러분께 응원을 해드리는 그런 그쵸. 노래였는데요. Самая первая песня в нашей программе, в самом первом выпуске, как раз была именно песня группы Twice. Поэтому у нас, так сказать, долгая история с этой группой. 오늘 노래 가사 함께 좀 Давайте 볼까요? разберем текст этой песни. 영어인데 그쵸. 할게요. Hey boy, look, I'm gonna make this simple for you. You got two choices. Я упрощу тебе задачу. У тебя есть два выбора. 둘 중에 하나만 골라. Yes or yes. Выбери же одно из двух, да или да. 어리둥절하죠? 둘 다 yes예요. Да. 하나만 선택해서 yes or yes. Говорю же, выбери только один, да или да. 답정너인데요. 그런 말 그쵸. 알아요? 답정너. 답은 정해져 있으니까 그쵸. 너는 그 답을 말해라 이거죠. Это вот явление, когда ответ за тебя уже решен, да, ты только просто скажи. 내가 이렇게도 이기적이었던가? И когда это я стала такой эгоистичной? 뭔가 이렇게 갖고 싶던 적 있었나? Когда мне еще так сильно чего-то хотелось? 다 놀라 내 뻔뻔함에. Все в шоке, какая я бессовестная. 생각보다 과감해진 나의 시나리오. Мой сценарий смелее, чем я думала. 이 정도 플랜이면 완벽해, 만족해. Этот идеальный план меня полностью устраивает. I don't care 누가 뭐래도 you better tell me yes. Все равно, кто что мне скажет, ты мне скажи «да». 내 마음은 정했어, yes. В моем сердце ответ уже определен «да». 그럼 이제 내 대답을 들을 차례. Осталось только услышать твой. 힘들면 보기를 줄게. 넌 고르기만 해. Если трудно, дам тебе пример, ты только выбери. 고민할 필요도 없게 해줄게. Сделаю так, чтобы не нужно было сомневаться. 뭘 고를지 몰라 준비해봤어. Не знаю, что ты выберешь, поэтому приготовила два варианта. 둘 중에 하나만 골라. Yes or yes. Выбери из них «да» или «да». 네 마음을 몰라 준비해봤어. Не знаю, что ты думаешь, поэтому приготовилась. 하나만 선택해 어서. Yes or yes. Выбери один отсюда «да» или «да». 싫어는 싫어. 나 아니면 우리. Я не приму «нет», я или мы. 선택을 존중해. 거절은 거절해. Откажешься, я откажусь от твоего отказа. 선택지는 하나. 자, 선택은 네 마음. Ответ только один. Ну, это, конечно же... 선택이 과연 네 마음일까요? 그쵸. yes or yes인데 싫어는 싫고 거절은 거절한다고 그랬는데요. It's all up to you. Ну, конечно же, тебе решать. 둘 중에 하나만 골라. Yes or yes. Выбери же одно из двух, да или да. 진심일까? Do not guess. Ты серьезно? Не мешкайся. 진심이니 do not ask. Честно? Да не спрашивай. 애매한 좌우 말고 확실히 위아래로. Не ходи кругами, будь точнее. There is no letters N and O. Нет таких букв здесь. N-O, то есть нет. Not. 합쳐놓으면 no잖아요. 그쵸. N하고 O를 합쳐놓으면. Нет таких букв, как N-O, то есть нет такого ответа нет. 지워버릴래 오늘부로. Сотрем их сегодня. 복잡하게 고민할 필요 없어. Размышлений не нужно. 정답은 yes, yes. Правильный ответ – это да. 없던 이기심도 자극하는 Ты разбудил мой эгоизм. 너의 눈과 널 향한 호기심이 만나서 Твой взгляд, своим взглядом, который встретился с моим любопытством. 타오른다. О, мое сердце пылает. 조금 쉽게 말하자면 Если говорить проще, 넌 뭘 골라도 날 만나게 될 거야. что бы ты ни выбрал, мы все равно будем вместе. 뭐 좀 황당하긴 해도 억지라고 해도 Вот даже если тебе покажется, что я тебя заставляю. 본인도 아는 거예요. 이거 억지라는 걸. Чё? 절대 후회하지 않게 해줄게. Ну ты не пожалеешь. 좀 더 선명하게 내 마음을 내게 보여봐. Покажи же мне свое сердце. 귀 기울여봐. 무슨 소리가 들리지 않니? Прислушайся, ничего не слышишь ты? 이 노래 지금 인기 엄청 많죠? 엄청 많죠, 네. 그리고 되게 완전 엄청 신나요? 신나고 네. 귀엽고. 귀엽죠? 그쵸. 그러니까 예스와 예스를 보기로 주는 것 자체가 귀엽잖아요. 맞아요. 예라고만 답을 그쵸. 해달라는 거죠. 예. 트와이스 뭐 잘 알고 계시지만 JYP 소속의 대한민국의 9인조 걸그룹이죠.
Все отлично, вы, наверное, это знаете. Но напомним еще раз, группа Twice принадлежит к агентству JYP и состоит из 9 участниц. 벌써 횟수로 4년 된 거 알아요? Да, 4 года уже прошло с дебюта их. 2015년 5월 5일부터 2달 동안 진행된 서바이벌 프로그램 Mnet의 16을 통해서 네. 9명의 최종 멤버들이 선발이 됐죠. Вот что-то ты 재밌게 봤어 그때. 그러셨구나. Скажи, вышли они, как вы знаете, из передачи Survival Audition, который назывался 16. 이 곡은 지난 11월 5일에 발매된 최신곡입니다. Эта песня, их совсем новая песня, которая вышла вот совсем недавно, 5 числа. 가사에 나온 단어들 좀 볼까요? Давайте разберем, какие есть слова в этой песне. 둘, Двое. 하나. Один. 둘 중에 하나 골라야 되는데 Выбирай из двух, один, как 둘 다 говорится, да? 예스죠. Но все равно оба yes. 고르다, Выбирать. 이기적, Эгоистичный. 과감하다, Решительность. 복잡, Трудность какая-то. 고민, Переживание. 완벽, Совершенство. 준비, Подготовка. 자극, Стимул какой-то. 호기심, Любопытство. 선명. Прозрачность. Имеется в виду прозрачность ответа 네, какого-то. 선명하다 이렇게 Все 동사형으로도. должно быть прозрачное, да, доступное, понятное. 트와이스의 최신곡 Yes or Yes 배워봤습니다. Сегодня мы слушали песню группы Twice, которая называется Yes or Yes. 함께하는 코러스 이야기 코러스 FM. Это Корус FM, мы все еще с вами говорим о Корее и России. CIS 애청자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Пришло время послушать новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한 시사 상식도 키워나가시기 바랍니다. Надеемся, что эта часть нашей передачи поможет вам не только улучшить свои слушательные навыки в корейском языке, но и также постараться оставаться в курсе последних событий, происходящих на Корейском полуострове. 첫 소식입니다. Первые новости. 대한민국 정부가 지난 11월 11일 북한 평양에 제주산 귤 200톤을 보냈습니다. 11 ноября правительство Кореи отправило в Пхеньян 200 тонн мандаринов с острова Чеджу. 북으로 간 귤은 모두 10kg 상자 2만 개 분량인데요. 상자당 귤 개수는 100개 내외여서 모두 200만 개 정도가 됩니다. Это 20 тысяч 10-килограммовых ящиков, в каждом из которых примерно по 100 штук, что в общей сложности составит как раз 2 миллиона мандаринов. 한국 정부는 관련 브리핑에서 지난 9월 평양 정상회담 당시 북측이 송이버섯 2톤을 선물한 것에 대한 감사의 표시로 남측이 답례를 하는 것이라고 설명했습니다. Такой жест стал ответным на подарок КНДР во время сентябрьского саммита в Пхеньяне, когда северяне подарили южным корейцам 2 тонны свежих грибов. 북측은 지난 9월 20일 남측 화물 수송기편에 북한산 송이버섯을 보내왔고 한국 정부는 추석을 앞두고 이산 가족 4천여 명에게 500g씩 나눠준 바 있습니다. Тогда 20 сентября груз из Пхеньяна прибыл в Корею, где после грибы разделили между 4000 человек, членов разлученных семей, в качестве, так сказать, подарка на Чусок. 제주 귤이 공식적으로 북에 간 것은 8년 만인데요. 제주도는 1998년부터 귤 보내기 운동을 벌여 12년간 총 4만 8천여 톤을 보냈지만 2010년 천안함 폭침으로 인한 오이사 조치 이후에는 보내지 않았습니다. Такой мандариновый подарок северянам был сделан впервые за последние 8 лет. Раньше, в 1998 году, в Чеджу, с 1998 года остров Чеджу посылал мандарины на север каждый год. И за первые 12 лет такой программы было отослано больше 48 тысяч тонн мандаринов. Но с 2010 года, после атаки северянами одного из южнокорейских кораблей, поставки прекратились. 이번에 북한에 귤을 보낸 것은 시기면에서 절묘하다는 평가가 많습니다. Spециалисты считают, что сейчас самое удачное время возобновить эту традицию. 현지 시각으로 지난 11월 8일 미국 뉴욕에서 개최될 예정이었던 북미 고위급 회담이 갑작스럽게 연기된 직후라는 점 때문인데요. 북미 비핵화 협상이 꼬여버린 상황에서 남북 대화 기조만이라도 유지하자는 제스처로 풀이됩니다. В частности, на фоне отложенного саммита по вопросам КНДР в Нью-Йорке, который должен был состояться 8 ноября. Это, так скажем, своего рода жест во имя поддержания дальнейшего диалога.
아울러 북한 김정은 위원장의 연내 서울 답방의 불씨를 다시 지피고 북미 대화의 모멘텀도 어떻게든 살려내겠다는 뜻도 담겨 있습니다. В свою очередь, северокорейский лидер Ким Чен Ын продолжает сеять надежды на продолжение этого диалога с США, обещая вернуться в этом году и в Сеул. 또한 한국의 문재인 대통령이 제주규를 선택한 것은 김 위원장의 서울 답방, 특히 한라산 방문을 고려했다는 것이 중론입니다. Это еще одна причина, почему в качестве подарка были выбраны мандарины именно с Чеджудо, с острова Чеджу, ведь северокорейский лидер собирается посетить именно его. 제주도에 있는 한라산은 북한의 백두산에 비견되는 대한민국의 대표적인 산인데요. 문 대통령은 지난달 28일 청와대 출입 기자들과 함께한 북악산 등반에서 김 위원장의 서울 답방이 이뤄지면 한라산에 함께 오르는 일정도 가능하다는 뜻을 밝힌 적도 있습니다. В частности, его очень привлекает визит на гору Халласан. Вы знаете, что гора Халласан на острове Чеджу также известна, как и гора Пектусан в Северной Корее. И обе эти горы считаются самыми важными на полуострове. В прошлом месяце на пресс-конференции в своей резиденции президент Мун сказал, что не исключает и возможности подняться на Халласан вместе с Кимом, в случае, если его повторный визит все-таки состоится. 한편 제주산 귤을 평양으로 보낸 것과 관련해 지자체 차원의 남북 교류에 적극 나섰던 제주도는 기대감에 부푼 모습입니다. Все, естественно, возлагают большие надежды на предстоящий визит, и отправка мандаринов именно с Чеджудо является таким хорошим сентиментом в этом. 더욱이 제주는 김정은 위원장 외가의 고향이기도 해 제주와 북한의 향후 교류에도 더욱 관심이 쏠리고 있습니다. Ведь Чеджудо является родиной родителей матери Ким Чен Ына, что, естественно, добавляет такого тепла и дает надежду на дальнейшее налаживание связи между странами. 이번에 북측으로 보내진 귀한 과일 귤이 남북 공동의 평화와 번영을 앞당기고 아울러 북미 비핵화 협상에도 훈풍으로 되돌아올지 주목되고 있습니다. Осталось только дождаться, когда наконец-то все вернется к развязке, решению, так скажем, вопроса о ядерном разоружении. 다음은 한러 정상회담 소식입니다. Сейчас новости о российско-корейском саммите. 제20차 아세안, 즉 동남아시아 국가연합 정상회의 참석자 싱가포르를 방문한 문재인 대통령이 블라디미르 푸틴 러시아 대통령과 지난 11월 14일 정상회담을 가졌습니다. 14 ноября в Сингапуре в рамках форума АСЕАН президент Мун провел встречу с российским лидером Владимиром Путиным. 문재인 대통령과 푸틴 대통령의 회담은 지난 6월 이후 5개월 만인데요. 두 정상은 양국 교류 협력과 북한 비핵화 문제의 공조 방안을 논의했습니다. С момента их прошлой встречи в июне уже прошло 5 месяцев, и в этот раз два лидера обменялись мнениями по поводу двустороннего сотрудничества России и Кореи, и, конечно же, по ядерному вопросу КНДР. 문 대통령은 이 자리에서 2차 북미 정상회담과 김정은 위원장의 서울 답방을 앞두고 있는데 그 두 차례의 정상회담을 통해서 한반도의 완전한 비핵화와 평화 프로세스에 큰 진전이 있을 것으로 기대한다고 말했습니다. Президент Мун сообщил Путину о предстоящем визите Ким Чен Ына в Сеул, о втором саммите КНДР и США, выразил свои надежды на ускорение после этого процесса разоружения КНДР и восстановления мира на Корейском полуострове. 아울러 올해 초 평창 동계올림픽부터 시작해서 한반도 평화의 흐름을 만들어 나가는데 푸틴 대통령의 관심과 지원이 큰 힘이 됐다고 덧붙였습니다. Также президент Мун выразил свою благодарность за интерес и поддержку Владимира Путина в процессе восстановления отношений между двумя Кореями, который начался после Олимпийских игр в Пхенчхане. 이에 푸틴 대통령은 한국과 러시아 양국은 국제 무대에서 긴밀히 협력하고 있다며 특히 한반도 문제를 해결하기 위해 양국은 늘 이야기 고리가 많다고 언급했습니다. Путин, в свою очередь, отметил, что две стороны тесно сотрудничают сейчас на мировой арене, и для решения проблем безопасности на Корейском полуострове дальше нужно продолжать вести такой же продуктивный диалог. 한편 문재인 대통령은 푸틴 대통령에게 북한이 좀 더 과감하게 비핵화 조치를 할 수 있도록 러시아가 적극적인 역할을 해줄 것을 당부한다고 말했고 이에 푸틴 대통령은 북한이 비핵화에 진전을 보인다면 그에 상응하는 조치가 뒤따라야 한다며 문 대통령이 제시한 동아시아 철도 공동체 구상을 지지하며 러시아도 적극 협력하겠다고 말했는데요.
진전된 비핵화 조치를 전제 조건으로 제재 완화를 언급한 것으로 풀이됩니다. Президент Мун еще раз заострил внимание на важности мнения российской стороны и влияния российской стороны на КНДР в вопросе разоружения, на что президент Путин ответил, что КНДР незамедлительно отреагирует, как только увидит намеки на восстановление мира и процветания в регионе. Он также добавил, что одним из шагов на пути к этому общему процветанию может стать как раз проект нового железнодорожного сообщения, который Россия со своей стороны полностью поддержит. 러시아가 한국과의 우호 관계를 통해 북한 비핵화에 적극 나서고 궁극적으로 한반도 평화에 기여하는 역할을 하게 될지 이목이 집중됩니다. Успешное партнерство России и Кореи может стать таким положительным моментом и в отношениях с КНДР, таким образом способствуя установлению мира во всем регионе. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도 뉴스와 한러 교류 소식을 들으시고 한국과 러시아 그리고 북한을 포함한 동북아시아의 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 자유로운 의견들을 유튜브, 페이스북, 인스타그램에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Оставляйте свои комментарии о прослушанном, делитесь своими мнениями на наших страничках ВКонтакте, в Фейсбуке, в Ютубе или в Инстаграме и ждите от нас призов. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 푸짐한 선물을 보내드립니다. Авторам лучших комментариев мы отправим разнообразные большие и маленькие подарки. 애청 여러분 어떠셨습니까? Надеюсь, сегодня было интересно. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기였습니다. Это был Корос ФМ, мы были с вами здесь, в Сеуле. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 한국 관련 뉴스, 한러 교류 역사와 소식 등을 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Надеюсь, вместе с нами вы узнаете что-то больше о Корее, об истории Кореи, о корейском языке. Надеемся, мы вам помогаем и вам с нами интересно. 저희 코러스 FM의 인스타그램, 페이스북, 유튜브 있거든요. У нас есть различные социальные сети, как вы знаете, мы уже говорили и об Инстаграме, и о Ютубе. 네, 구독 신청, 좋아요, 공유 부탁드릴게요. Подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии. 그리고 주변에 저희 K-팝과 한국어 그리고 한국에 대한 관심이 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 소개해 주시기 바랍니다. Если среди ваших близких есть люди, увлекающиеся корейской культурой, изучающие корейский язык или просто слушающие корейскую музыку, обязательно рекомендуйте нашу передачу. 여러분의 작은 관심과 사랑이 저희에게는 큰 도움과 힘이 됩니다. Как всегда, вы знаете, для нас важен даже ваш самый маленький интерес. 지금까지 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был MC всей Кореи Вон Кей-бом. 제 짝은 올리 씨였고요. И я Оль. 올리 씨 다음 시간에 또 네, 뵐게요. 수고하셨습니다. 함께 해주신 애청자 여러분 고맙습니다. 늘 건강하시기 바랍니다. Спасибо, что вы были с нами. Всегда оставайтесь здоровы и счастливы.